Всем привет, мои дорогие друзья! Вы на канале Блог Животных. И сегодня я вам покажу моих животных. И сразу я решила достать моего... Это чисто мой. Это мой хомячок мой. Я еще не знаю, как его назвать, хотя он уже 2 месяца живет у нас. Да? Напишите, как ее назвать? Ладно, не буду тебе мешать. А то крутилась в своем колесике, а я тут достала. Следующий на очереди это Кузя. Моя черепашка. Так. Кузя. Кузя. Не бойся. Вот. А у тебя рука вся мокрая. Ой. Следующий на очереди это мой попугайчик Карела. Его зовут Гуччи. Но он у нас всего 4 месяца, да? Ну, вообще он 2 недели у нас, но ему 4 месяца. Так, Гуччи. Гуччи. Шипит. Боится. Отдыхать помешала, да? Есть помешала тебе. Понятно. Так. И сейчас я иду к Барсику. Он валяется. О. Позвала, и он сразу меня. О. Ты молодец, да? Барсик. Пошел, здесь деловой такой. Да. Барсик, куда пошел? Я не знаю, забыл лазить. Барсику уже 4 года. Барсик, куда пошел? Есть не будешь сейчас. Ну, специально на кухню пошел, да? Да? Барсик. Ну ладно. Что, будешь тут? Ну. О! Гуччи поет. Так. Гуччи. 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 Смотрит такой весь на меня деловой. Гуччи. Вот я утром у него убирала, а уже... Гуччи. Кстати, нам надо Кузю покормить. У Кузи есть специальный корм. Так, Кузю я покормила, да? Голодный. Во. Не знаю, как видно? Да, видно. Хомячок вообще то катался в колесике, а я тут его забрала и теперь спит. Ну хотя это мой хомячок, он все время спит, как я. А где там Барсик? Барсик. Барсик, что было с тобой сегодня? Я совсем отключу. Барсик, можешь успокоиться? Вот у тебя вода. Вода. Ты же воды боишься. Ребята, если вы хотите, чтобы я выложила видео сейчас или завтра, обязательно поставьте палец вверх. И всем пока!